Доброго дня, Ольга Ферар з Долбунів Сіті. Пане Михайло, можливо, я зараз скажу доволі неприємну для вас річ, але в регіонах складається враження і говорять вже поза спинами. Називають вас популістом новим популістом України 2016 Ви апелюєте до таких слів бариги, як ми вже чули, знайомо нам з Котеняк і інша така лекція. Ви коли приїжджаєте в регіон. Ви вичікуєте, коли приїдуть тележурналісти, декілька хвилин. Ми вже традиційно знаємо, на якому етапі вас регіони? треба Рівненська область. Недавно ви в нас були. А ви були у нас на міроволіках? Так, була. І е, вичікують, коли ви починаєте. Що я, вас не, видел, я не перебувайте, будь ласка, мене е, ви починаєте спектакль, вас знімають, всі аплодують, і ви собі їдете далі. І так ви курсуєте регіонами. Так, звичайно, картинка красива, ми дуже любимо. Кому приналежить ваш, емоційно... ваш канал? Извините, кому принадлежить кому ваш канал, звільніть ваш канал? Питання вам ще не задала. До Нет, кінця. Давайте, кому? Я я тоже питання Хорошо. я можу озвучити? Скажіть, будь ласка, ви зараз позиціонуєте себе як активно, але до діла не доходить. Те ваши поиски в регионах. Как вы планируете ставлячи на популизм и свою деятельность же зарез, будучи президентом? Как планируется ваша работа? Я прямо скажу, что продажные журналисты, как вы и ваши владельцы, никогда меня не... сколько бы вы и меня не обзывали популистом. Я вас, я серьезно это говорю, при всем уважении к всем журналистам здесь, но я вам это говорю. Продажные журналисты, как вы, сколько бы вы меня не обзывали не популистом, вам не спрятать того факта что я был единственный президент на постсоветском пространстве, который не допустил коррупцию. Вы вам не спрятать того факта, что я увеличил бюджет Грузии в 11 раз, при всем том, что я снизил налоги на 60%. Вы вам не спрятать того факта, что реально... реально Нет, я вам... Нет, нет, извините. Я прекрасно знаю, что есть умные журналисты, есть продажные журналисты. Сколько бы вы ни кричали «Ганьба!», я вас не боюсь. Я прекрасно знаю, что многие журналисты представляют своих владельцев. Я, я прекрасно знаю, что при всем том, что у них они не хотят сейчас выполнять эти заказы, я же вижу по их лицам, я же вижу, что происходит. Но я прекрасно понимаю, что даже на тех каналах, которых меня не приглашали все эти недели, они все по отдельности звонят и говорят, Михаил, ты же понимаешь, ты же понимаешь, мы тебя любим. Вот будут выборы, мы за тебя будем голосовать. Так что не надо меня обзывать популистом, в, в отличие от ваших скотиньяк, которые являются... Извините, Извините. Подождите. я... Извините, я в отличие от некоторых журналистов, никогда в жизни не брал взятку. Так что не надо, не надо это. Вы прекрасно знаете, что через журналистов тоже есть взяточки. И это не в этой студии было спрашивать потому что никогда Славик Шустер, никогда, чтобы не говорили, не то что не намекал на то, что на финансовую заре а всегда помогал, когда все остальные требовали деньги. Не, поэтому я говорю это с полной ответственностью. Я благодарен тем средствам массовой информации, которые нас все равно освещают в регионах. Девушки, я вас на нашем мероприятии не видел, чтобы я прямо вам скажу, и никакая в деятельность не спасет. Люди все знают. Люди все знают и про власть, и про проплаченных журналистов, и про местных олигархов, и про каналы Коломойского, Ахметова, да любых из них. Про местные одесские олигархические каналы. Люди все знают. Так что, ребята, ребята, не до того вы напали. Можете обзывать меня кем угодно, но дела мои говорят за себя, за меня. И дела в том, что впервые за историю одесской таможни там не было коррупции, впервые бы создали Единственная реформа в Грузии, единственная реформой девушки в Грузии было проведена у, у меня, в Украине. Полицейская реформа. Кто ее проводил? Михаил. Ваш владелец. Михаил. Ее проводили члены моего правительства. Экас Буладзе. Хатья Кто проводил, кто делал быстрые центры обслуживания? Это точные копии в центров центр обслуживания. Это готово и так далее. Кто делал? Кто делал? Кто делал первое таможенное пространство? Грузинская команда, ну не грузинская, а уже и крайская команда. Так что, ребята, не надо, все прекрасно знают, кто стоит за проплаченным СМИ, кто стоит за проплаченными статьями, кто стоит за парахаботами, сколько денег это стоит, что большинство средств массовой информации себя не могут окупить. Не надо смеяться, все прекрасно знают, что когда вы куплены, проплачены, это тоже видно. Когда вы честны, это тоже видно. Так что я уверен, что в конце концов честные люди победят, честные журналисты победят, информация все равно будет донесена. Но меня вас не заткнуть, меня вас не оболгать, меня вы не обвинять во всех вещах, потому что это, это требовало вся... Это вот добилась вся путинская пропаганда. Каждый день, каждый день, каждую неделю. По армутинской Подождите секундочку. Вы... Не пугайте меня. Я не И боюсь ни коррупционных министров, ни коррупционных журналистов. Нет святых коррупций, ни среди журналистов. Мы прекрасно знаем, что есть много коррупционных журналистов. Не надо это меня Знаете, я это пугайте кого угодно. Я знаю, как, как делаются, как работает общество проплаченные Я Я был в этой студии, когда Коломойский снял Шустера Лайв с эфира в прямом эфире, потому что он не подчинялся инструкциям владельца канала. Я прекрасно знаю, как ведут себя принципиальные журналисты, я прекрасно знаю, как себя ведут проплаченные журналисты. Не надо мне рассказывать. Михаил. И люди это уже знают. И не надо из себя изображать святых. Есть хорошие журналисты, есть проплаченные, коррумпированные журналисты. Вот и все. Михаил, я, я вас уважаю, но я с вами не согласен. Я с вами не согласен. Потому Сады, что, это мое право, это, право и это правильно, потому что вопрос, который был вам задан, да, вас называют, многие вы это знаете, популистом. Но это же правда, вас называют многие так. Правильно. Да. А почему, а почему... Нет, а нет потому а, что, поплачут? потому что она мне сказала, что я там устроил цирк. И это неправда, это неправда. Я туда приехал, до зону, куда никого не пускают, ни один из каналов серьезных... Кремнинских со мной не проехал, потому что там по числу каналов контролирует бруштыновая мафия. Они все делят деньги. Вся элита в Грозный, в Ривна контролируется бруштыновой Им контролируется обсовет, ими контролируется средства массовой информации, ими контролируются газеты, ими контролируются сайты. Потому они со мной не поехали, потому я туда не спектакль поехал устраивать. Я туда уехал, чтобы проверять ситуацию. Так что не надо мне рассказывать, что вы там были. Там вся эта бруштыновая мафия, там все схвачено. Там все у них под кармане, в кармане. Так что эта ситуация конкретно сильна. Потому я посчитал, что вопрос у вас ангажированный. Я вот всегда это буду говорить. Потому что никаких спектаклей не было. Вы реально мне сказали, вы будете пойти туда, у вас будут стрелять. Я говорю, плевать, я их не боюсь. Пусть стреляют. Я буду ездить и туда. Я буду ездить и в зону боевых действий. Я буду смотреть за контрабандой, Я буду ездить по лесам. Там, где стреляют, я буду туда ездить. Потому что никто никогда меня не оставит. Я знаю, что вы со мной не поедете потому что ваши владельцы не допустят, чтобы выходило. Но у меня есть свой Facebook, у меня есть, слава богу, в Украине не проплаченные журналисты, слава богу, есть не ангажированные средства массовой информации, и об этом я говорю. Так что не надо мне это рассказывать. Я буду в том числе говорить правду, я журналист. И привыкайте уже к этому. Вот и все. У вас есть что сказать о своих издателях? Я, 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 с маленького регионального ЗМИ. Подождите, секундочку. Я з невеличкого регіонального ЗМІ, і ви мене зараз звинувачуєте порохоботом, називаєте я вас не проплаченим назвала, порохобот. журналістом. Шановний, я більше схиляюсь до думки, що ви зараз знову влаштували спектакль. Пробачте. Інга. <плес> для кого це спектакль, а для кого-то правда сказали в глаза тим людям, которые маленькій ЗМІ тоже владіють маленькі олігархи. маленькие местные барыги, маленькие местные брусничники, маленькие местные Федоровичи, бандиты. Так это делается. У нас есть маленькие бандиты, большие бандиты. У них есть маленькие СМИ, большие СМИ. У нас есть маленькие олигархи, большие олигархи, маленькие барыги, большие барыги. У них есть маленькие сайты, большие телеканалы. Вы что, не знаете, вы что, не знаете, что это так? Или я что-то новое вам сказал. Вы не знаете, что есть попытка монополизировать все средства массовой информации в Украине? Вы что, об этом не знаете? Вы что, не знаете, что даже оппозиционные каналы так здорово меня прикрыли? Если вы такая смелая, почему у вас не извините, если тот же день меня интервьюла CNN, BBC, Deutsche Welle, почему ваш маленький региональный канал не заинтересован визит в визит Саакашвили Бурштина в лес, если вы такие честные, не подкупаны? правильно? Вы уже заранее знали, да, что я спектакль буду устраивать, да? Так? Так? Хорошо, все ясно. Сена не знал, BBC знал, а ваша блестящая маленькая СМИ все про это знала. Правду говорить, это не спектакль. Не надо мне поцелуй посылать, и я вам не, не это, не поклонник и не друг. Вот и все. Михаил, здравствуйте. Посылайте пока вы, поцелуй своему владельцу, пожалуйста. Отсюда. Вы выполнили закон. Право.